не согласна с газовым отоплением угу. и, и с электроотоплением. вот мне не устраивает Правильно, не то вот отопление не то отопление а живу в пятиэтажном доме на третьем этаже и я вот хочу какое-то отопление какой есть выход с ситуации да Вы какой понимаете? выход с, Давайте ситуации. я вам расскажу чем можно вот в квартире установить вот отопление вот такое вот альтернативное вот давайте я вам сразу же отвечу вы задаете абсолютно правильный вопрос. Этот вопрос задают очень многие. Здесь приходят... Потому что цены, мне не устроили цены. Ни газовая, ни электро. Вот смотрите, мы, к сожалению, живем не в Египте. Да. Мы живем на Украине. И у нас климат... Находите, пожалуйста, у нас климат таков. Вот сегодняшняя погода нам показывает, что у нас бывают и полезные дни, и ночи, и мало сол... солнышка и так далее. Поэтому мы э, можем строить системы, которые вам позволят очень существенно сэкономить ваши энергоресурсы. Для этого существуют э, солнечные коллектора. Вот один из примеров э, системы. Вот это солнечный коллектор э, небольшой, потому что как бы офис не позволяет нам поставить что-то большое. Они бывают разные. Ну что он делает? Если мы сейчас... Здесь вода течет вот в этой части трубки, здесь уобразные образной трубки, солнышко это загревает. Я вам скажу сразу же, сегодня вот солнца нету, но на улице светло. Ну, накопительная Система, да. Есть бак аккумулятор. Мы, у вас, мы вам дали рекламную продукцию, пожалуйста, там почитайте, узнайте. Бак аккумулятор накапливает тепло. И Кроме того, что вы полностью себе забеспеч... обеспечиваете горячей водой, а это уже тоже экономия существенная, вы ко всему излишки можете запускать в систему отопления индивидуальную. Такой проект я реализовал в сентябре месяце в городе Рогу. Там мы поставили всего два таких коллектора и бака аккумулятор. Квартира или дом? Сейчас. Небольшой дом. А нам разницы нету. Где мы ставим? Лишь бы у вас выходило на солнечную сторону. То есть, когда вы скажете, Алексей Алексеевич, я там готова, да? Мы приезжаем, мы смотрим, мы с вами советуемся, и мы вам рекомендуем, какую систему для вас построить. У нас вот квартира находится, мы заход солнца встречаем. После обеда у нас солнце. Ну для этого есть и крыша и так далее. Это же какой? это пятиэтажный дом. А у вас этаж? Третий. Ничего страшного. Это по трубам можно... это пройдет по надому, на крыше ставится это все. все это у некоторых происходит. за балконами ставится система, у некоторых на козырьках. Это все надо индивидуально смотреть. Я поняла. Это все можно индивидуально. Конечно. И это, это, кстати, не очень дорого. Вот я вам больше сколько, скажу. Ну, сколько? Тысяч пятьдесят или Да меньше, меньше. Конечно, меньше. Меньше. Здесь ситуация такова, что сегодня с ростом цены на энергоносители и с тем, что цены на подобные системы потихонечку падают, если раньше говорили, что, что срок окупаемости системы это порядка 5 лет, то мы уже сегодня можем практически смело говорить, что это 2 года, порядка 2 лет. То есть за два года она вернет свое, и с первого дня вы уже будете пользоваться бесплатной горячей водой и частично. Нет, я вам не сказал, что вы полностью замените ваше газовое или электроотопление. Но я говорю, что вы существенно сэкономите затраты. Ну, представьте, та же ситуация, зима, мороз, солнышка нету. И это самое. У нас все-таки мы должны резервироваться. Ну, мы живем на Украине, хотя и на юге. Но экономить существенно. Вот тут еще, знаете, один маленький вопрос, часто когда задают. Я всегда говорю, а что для вас важнее? Сколько, сколько вы сэкономите вот в такую плохую погоду? Или за месяц, или за год? Наверное, за месяц и за год, да? Так вот мы говорим о том, что за год э в месяц и приблизительно с конца апреля, даже со середины апреля до поздней, до конца октября, у вас будет практически бесплатные энергоносители. Но мы с вами сегодня говорим о тепле, о воде. А если мы греем воду, мы опять же пользуемся тем же газом или тем же электричеством. То это тоже экономия. Это очень существенная экономия. Вот здесь вот стоит банк, вот система, вот тут трубки мы сняли, опять же, не ставили, она вот такого же типа. Вот это так называемые сезонные системы, термосифурные системы. Вот эта система, она гораздо дешевле, она вот стоит... 8000 гривен, она фактически у вас готова. Ну, опять же, это для частного дома из ранней весны до поздней осени. На зиму мы вынуждены сливать. Вот эти системы можно строить круглогодичного типа. Ну то как бы я ответил на ваш вопрос. в общем э, Раз, эта система подогрев и, воды в, воду в, воду. ведет немножечко отопления, а электричество для правильной электричества. Электричество, вот Электричество, посмотрите, вот давайте вот поделим. чтобы накопилось электричество эль... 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 да. там допустим э, телевизор, холодильник. Э, вот, э... рассказывает. Вот эта панель идет. Это на сегодняшний момент одна из самых мощных панелей, которая присутствует на рынке. Это 300-ваттная панель. Они бывают разные, от 5 ватт до 30 до 300 ватт. Ну, самое популярное это 250 или 300 ватт. Что можно делать с помощью этих систем? Первое. Прежде чем говорить о том, что... А что же мы хотим получить? Мы должны поставить задачу. Задача первая: у нас постоянно выключается свет, перекосы фаз, дорогостоящее оборудование. Мы хотим его сберечь, потому что денег на ремонт нужно очень много. Это один, вариант один. Второй: я просто хочу экономить. И третий вариант: я хочу на этом зарабатывать. Третий вариант, это есть понятие зеленый тариф. Вы везде видите рекламу, зеленый тариф. Зарабатывать нет, тут хотя бы сэкономить и для себя. Хотя бы. Да, для себя. Чтобы чтоб была энергия для своего потребления. Да. Абсолютно верно. Вам достаточно совершенно небольшую систему построить, с такой панелью, меньшей мощности. Мы опять смотрим, а где же мы ее разместим у вас. Тогда что у вас происходит? Вы свои дорогостоящие приборы включаете, так называемый э, автономный инвертор с аккумулятором, который от солнышка заряжает. Если не хватает у нас этой энергии, он возьмет с сети, но самое главное, он защитит вашу дорогостоящую технику и позволит на 70-80% на сократить энергопотребление в доме. Ну, я вам приведу пример. Mm -hmm. У меня дома стоит две двухсотки панелей. Мы живем с супругой вместе, дети выросли, живут отдельно. Нам одной достаточно. Uh -huh. У нас двухкомнатная квартира. У меня три. Так вот, да. мы поставили две панели. Если до этого мы брали у государства, вернее, в энергокомпании где-то 250 киловатт в месяц, mm -hmm. то мы сейчас опустили в среднем 65-80. Больше чем в два раза, я бы сказал, летом это почти в три раза. Это много, это хорошо. Но полностью мы не смогли отказаться. При этом у меня система стоит не аккумуляторного типа, а так называемый сетевой инвертор. Хотя уже сегодня задумываюсь, что, наверное, надо строить аккумуляторную систему, потому что энергии днем много, а ночью э, Чтобы мы приходим вечером с работы с супругой, когда уже темнеет. На, лучше так использовать Конечно. в данной сети на, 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 да, аккумулятор, в аккумуляторе да. и когда вам надо вы ее используете абсолютно верно абсолютно я вас верно. поняла прекрасно абсолютно верно ну вот это я допустим по телевизору видела что вот такие панели уже вот в киеве висят на вся украина уже прямо под подоконником висят уже ну давайте мы сейчас артем можно давайте мы представим давайте мы артема представим это артем он ведущий специалист компании Альтек. Альтек это у нас один из лидеров украинского рынка по оборудованию энергосберегающих технологий. И вот мы буквально с ним разговаривали около месяца назад. На начало этого года вы мне говорили сколько было в Днепропетровской станции? Ну, в Днепропетровске большой, так сказать, взрыв. Взрыв, взрыв да, толчок произошел в этом году. И с начала года до этого, до этого момента уже больше 40 сетевых станций подключено. Это сетевые только. Это те, которых зарабатывают за деньги. А мелких это и тут это уже, только, там только, уже вообще это только, это только город не Притровск. Да, и при том ну, так скажем, один из самых отсталых в этом плане. То есть в Киеве, допустим, уже три года назад еще где-то на такие показатели выходили. Поэтому сейчас тема невероятно актуальна. Она невероятно Инвестирует, инвестируется, то есть очень много инвестиций в Украину, потому что рынок солнечной энергетики на Украине сейчас э, развивается наиболее большими темпами вообще в мире. То есть очень большой интерес и зарубежных инвесторов, и, и Украины и так далее. Сегодня приехал к вам с целью открытия и презентации нашего официального представительства в городе Апостола и открытия фирменного магазина. Один момент, это сейчас очень, очень актуально. Естественно, энергоносители дорожают, традиционные, да. Соответственно, люди, люди задумываются о том, как бы им экономить, как бы меньше платить да, за, за отопление, за электроснабжение и так далее. Слава Богу, государство нас в этом моменте поддерживает, и поэтому на сегодняшний момент внедрено очень много программ поддерживающих альтернативную энергетику, в частности, это зеленый тариф, в частности, это кредитование банками и так далее и тому подобное. Ну и плюс само удорожание энергоносителей заставляет людей э, и не дает им выбора о том, что нужно использовать альтернативную энергетику. То есть, либо это система солнечного нагрева воды, либо это солнечные электростанции. В этом магазине, ну, естественно, представлены два основных направления – это солнечные гелиосистемы, это системы, которые нагревают воду, либо это сезонный нагрев, либо это круглогодичный нагрев, с поддержкой отопления и так далее, либо это солнечное электроснабжение. То есть системы также могут быть автономного варианта, дабы обеспечить резерв и автономию от обычных сетей, либо системы сетевые, которые позволят вам не только обеспечить себя, но и заработать на солнечной энергетике. Допустим, система, гелиосистем, система солнечной гелиосистемы да, позволяет сократить расход того же самого газа, либо той же самой электроэнергии, покрывая полностью потребность в горячем водоснабжении и частично замещая потребность в отоплении, то есть делая преднагрев системы отопления. Ну, условно, котел газовый у нас греет с 10 до 60 да, при установке гелиосистемы, при приобретении котел работает в режиме нагрева от 30 до 60 градусов. То есть, как минимум 20 градусов у нас экономия, это в среднем, она может быть и больше, она может быть чуть меньше, но в среднем это около 30 градусов. Экономия, соответственно, это ну, серьезный вклад на самом деле в, в систему отопления. Если мы говорим про солнечную электростанцию, то самая актуальная тема, самая актуальная для всех сейчас в Украине это заработок на зеленом тарифе. На сегодняшний день любое физлицо может установить себе на домохозяйство станцию до 30 киловатт и продавать излишки выработанной электроэнергии государству по зеленому тарифу по 0,19 евроцентов на сегодняшний день, это порядка 5,5 гривен. Смысл в чем? Смысл очень простой. Вы, у вашего домохозяйства есть собственное потребление, ну, допустим, это условно 200 киловатт, и есть выработка у нашей станции, условно это в месяц 5000 киловатт, Или там 1000 кВт давайте для, для простоты расчета. да, То есть вы 200 кВт потребили, 1000 выработали, и вам 800 киловатт оплачивается на ваш лицевой счет непосредственный э, по 5,5 гривен. То есть покупаете, вы, грубо говоря, по 2,5 или по 2 гривны, неважно. Продаете по 5,5. Э, это очень интересно, так как эти деньги вы можете. Как снять, как обналичить, как потратить, то есть это лично ваши доходы, в которых нет налогов, то есть на прибыль. Есть налоги, там, военный сбор, но он незначительный. Вот. То есть это чисто ваши, ваши собственные средства. Вот Эта тема на сегодняшний момент самая актуальная, и окупаемость ее порядка пяти лет, это в таком 5-6 лет это в самом плохом раскладе. То есть, естественно, интересно, когда у домохозяйства небольшое потребление для того, чтобы вы могли как можно больше продавать. Системы у нас, как сказал Алексей Алексеевич, у нас тут не Египет, да, не Сибирь, солнце не, не, не всегда, И, естественно, то есть есть какой-то график выработки по, по году. При проектировании систем мы это рассчитываем, то есть мы либо говорим заказчику, клиенту о том, что ну ты уж извини, вот в эти месяца тебе придется там догреть, либо там пользоваться электроэнергией обычной, да, либо же мы считаем систему с расчетом и с запасом на зиму. Ну, естественно, это будет подороже. В моем понимании, то есть ну вообще понимание нашей компании, идеальный вариант это подсчет усредненной системы. То есть в любом случае, если солнца не хватает у вас есть традиционный источник либо отопления, либо энергоснабжения. Полностью сказаться можно, можно на самом деле. Но э, при наличии сети это будет неинтересно. То есть, если у вас стоит где-то домик в поле, да, и туда вести электроэнергию, ну, это сами понимаете, затраты очень большие, то вот в этом случае это будет интересно, сделать полную автономию. А если у вас есть традиционная сеть, то отрезаться от нее будет ну, на сегодняшний день дороговато при сегодняшних тарифах. Вот. Поэтому мы э, советуем ставить гибридные системы, да, которые будут использовать и традиционные источники, и альтернативные. Но эта уже система идет автономная, когда мы заряжаем аккумуляторы, и из них потом идет разбор, то есть мы им пользуемся. Допустим, у вас там квартира, вы целый день дома отсутствуете, у вас потребления нет. Вы поставили себе аккумулятор, поставили панель, в течение дня этот аккумулятор зарядился, вы пришли и пользуетесь, грубо говоря. То есть система есть автономная, сетевая немножко разные. Тіськи вже рік, як в нас наше підприємство, тобто телерадіокомпанія Атлант, працює з використанням сонячної електроенергії, тобто ми суттєво економимо на енергоресурсах. Якщо говорити в цифрах, то це якщо ми брали раніше у енергопостачальника. 3,5 до 4 тисяч кВт в місяць, то зараз в середньому цей показник у нас знизився до 2200-2400. Я розумію, що зараз наступила зима і цієї енергії буде трішечки менше, але з, нас, ну, з приходом весни, літа економія буде більш суттєва. Сьогодні ми встановили, у нас Три системи стоїть. Дві стоять на 2,2 кВт на 1,2 кВт. Тобто це система акумуляторного типу, яка дозволяє нам суттєво економити саме на електроенергії. І система автономного типу з використанням акумуляторів, Вона дозволяє оберігати нашу комп'ютерну техніку, економити суттєво. На електроенергії, і в разі пропадання електроенергії, у нас комп'ютери, які працюють на мовлення, вони продовжують працювати ще на протязі, як мінімум, 4 годин. Тобто, сьогодні я не капельки, не жалію ні копійки грошей, які інвестував як керівник компанії в енергозбереження і саме в сонячну технологію. І в подальшому по секрету поділюся з нашими глядачами та жителями міста. Є ідея все-таки збудувати сонячну станцію під зелений тариф потужністю до 30 кВт. Тобто, ми плануємо ще і заробляти кошти, тобто як один з варіантів невеликого бізнесу, який дасть нам додатковий прибуток нашій компанії. До нас дуже багато приїжджає людей. Ми завжди раді. Я зробив невеличкі демонстрації у плані прилади, люди можуть в очі подивитися, як це працює, і я надаю консультації, спілкуємося з людьми. Адже ну, не секрет того, що дуже багато людей іще не розуміють вигоди, і що життя сьогодні диктує нам необхідність переходу на альтернативні види енергозбереження, тобто на альтернативну енергетику. Я маю в увазі не тільки ж сонячну енергетику, а це і вітер, і це і ті ж самі паливні брикети, і е, другі. І от ми сьогодні взагалі не сказали за. Теплові насоси, адже компанія займається і цим направленням діяльності, Тож один із... що таке тепловий насос, ви знаєте, коли задають таке питання, я завжди кажу: це холодильник наоборот. Вірно? Вірно. Якщо в холодильнику ми отримуємо холод, а... тепло мы выводим через радиатор на зворотній частині холодильника, то это холодильник наоборот. Мы холод выкидаем из э, помещения, а нагнетаем туда тепло. То есть они бывают разного типа. Воздух, воздух, земля, воздух, вода, воздух. Ну, более детально, все, наверное, Артем расскажет про это. Теплому насосу нужно откуда-то э, брать тепло. Источник тепла – это либо атмосфера, либо это подводные воды, либо это грунт и так далее. То есть, естественно, если мы ставим систему воздушную, э, она у нас будет эффективно работать, но, к сожалению, не круглый год, потому что когда на улице будет а минус 20, да, то эффективность самого теплового насоса будет не такая интересная. Если же мы хотим обеспечить круглогодичное обеспечение отоплением, да, то есть коллектора это у нас все-таки как поддержка. Если человеку, да, клиенту, клиенту интересно покрытие конкретно отопления, то в этом плане тепловой насос геотермальный это самое интересное вложение. То есть мы Извлекаем, да, забираем тепло с самого грунта, потому что если знаете на определенной глубине грунт не промерзает и а сохранять температуру да, на, на, Стабильное протяжении, на протяжении всего года. Либо это же подводные воды это ну, в идеальном варианте. То есть там, там температура еще выше, и соответственно коэффициент преобразования тепла э, будет еще лучше. То есть, ну, условно говоря, тепловый насос при потреблении одного кВт электроэнергии может выдавать до 4 киловатт тепла. Это очень интересно. Он тоже, Да, ну у вас, у вас есть выбор, поставить электрокотел, который будет там, потреблять киловатт и выдавать киловатт тепла, либо поставить тепловой насос, который будет потреблять киловатт, но выдавать 4 киловатта. То в 4 раза будет меньше потребления. Это интересно. Экономия очень суттева. Ну, смысл в чем? В, данный магаз... в данное представительство, в наше представительство Альтек, любой человек может подойти получить полностью полную консультацию о любых системах. Так как Алексей Алексеевич уже знает не понаслышке, человек мало того, что грамотный, но как практик может объяснить, как это все работает, какие системы лучше применить, подсказать, помочь, запроектировать. Ну, а мы, соответственно, можем поставить качественное оборудование под, дан, под данный объект. Поэтому всех приглашаю сюда. Я думаю, что уйдете довольными, счастливыми и энергонезависимыми. Спасибо. Сегодня держава все-таки... зрозуміла в те, що сьогодні потрібно економити, суттєво економити. І тому, коли міські громади, сільські громади починають впроваджувати системи по гарячому водопостачанню, сонячному, електричному постачанню, вони це роблять з перспективою на багато років, адже ми розуміємо, що Енергоносії дорожають і, напевне, вони будуть дорожати. Я, як регіональний представник компанії Альтек, запрошую і міських голів, і сільських голів. До нас. Ми завжди готові обсудити будь-який проєкт. І за досить помірні кошти збудувати і зробити так, щоб в наших дитячих закладах, в школах у діток була і гаряча водичка, і тепло завжди. І витрачалося на це гораздо менше коштів, та було більш комфортно дітям перебувати в бюджетних закладах. Тому я теж запрошую бюджетні організації, комерційні організації. До співпраці з компанією Альтек. Якщо мого досвіду буде недостатньо, у нас є Артем. Він хоч і живе в місті Дніпропетровську, він у нас людина комунікабельна і приїжджає сразу по, по першому визову, як то кажуть. Ми готові працювати для вас, надавати консультації. І я ще скажу одне. Коли в мене дуже велике спілкування саме через інтернет, адже обладнання відсилаємо по всій Україні, я завжди пишу так: за консультації дійних не беру.